свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования. Сегодня в этот прекрасный знаменательный день Рождества Христова разделить с нами эту радость. Мы вас приглашаем в зал, мы вас приглашаем сейчас занять ваши места, присесть и начнем наш праздник, который посвящен самому главному имениннику сегодняшнего дня Иисусу Христу. Аллилуйя, слава Тебе, Господь. Мы будем петь Тебе, Господь, мы будем славить Тебя, мы будем благодарить Тебя за то, что Ты, Господь, пришел в этот мир ради каждого из нас. И это Твое Рождество, это Твое праздник. Господь, мы поклоняемся Тебе, мы славим Тебя. Будем петь, петь, петь с благодарными сердцами. Будем петь, петь, петь. Вместе с небесами прославлять хвалу и славить имя Иисуса. Будем петь! Будем петь, петь, петь с благодарными сердцами. Будем петь, петь, петь. Вместе с небесами воспевать хвалу и славить имя Иисуса. Скажи ему сейчас. Великий и прекрасный народы все и царства перед тобой склонятся. Божий Сын лишь для Тебя, лишь для Тебя. Ты нас освобождаешь, с любовью прославляешь, огонь в нас зажигаешь. Божий Сын лишь для Тебя, лишь для Тебя. Жизнь моя. Будем петь, петь, петь с благодарными сердцами. Будем петь, петь, петь. Вместе с небесами воспевать хвалу и славить имя Иисуса. Будем петь! Будем петь, петь, петь с благодарными сердцами. Будем петь, петь, петь. Вместе с небесами воспевать хвалу и славить имя Иисуса. Великий и прекрасный, великий и прекрасный, народы все и царства перед тобой склонятся. Божий Сын лишь для Тебя, лишь для Тебя. Ты нас освобождаешь, с любовью направляешь, огонь в нас зажигаешь. Божий Сын лишь для Тебя, лишь для Тебя. Вся жизнь моя. Будем петь, петь, петь с благодарными сердцами. Будем петь, петь, петь. Вместе с небесами воспевать хвалу и славить имя Иисуса. Будем петь, петь, петь с благодарными сердцами. Будем петь, петь, петь.
вместе с небесами воспевать хвалу и славить имя Иисуса. Будем петь, зал, будем петь, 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 с благодарными сердцами. Будем петь, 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 вместе с небесами воспевать хвалу и славить имя Иисуса. Будем петь, будем петь, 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 с благодарными сердцами. Будем петь, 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 вместе с небесами воспевать хвалу и славить имя Иисуса. Sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, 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 grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, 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 grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Будем петь, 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 с благодарными сердцами. Будем петь, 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 вместе с небесами воспевать хвалу и славить имя Иисуса. Иисус, мы славим Твое имя, мы прославляем Тебя, Господь. Мы благодарим Тебя, наш Бог и наш Царь, что Ты родился в этот мир. И это Твой праздник, Господь. Слава Тебе, хвала Тебе и вся честь Тебе, наш Бог. Аллилуйя! Сегодня у нас гость программы — это Господь Иисус. Аминь. Мы пришли поклониться Ему, мы пришли принести Ему что-то в подарок. И это тот же, который был от начала. Писание говорит, что Он был от начала. И мы будем Ему поклоняться, мы будем петь об этом, о том, что Он был, и Он знал тебя еще до того, как ты родился, и знал, как спасти тебя. Аминь. В творенье, вечность держа в руках, всю землю привел Ты в движение, стою я, склонясь. Ты знал о моем падении, крест Ты пронес за меня. На плечи свои взял весь грех мой, стою я, склонясь. Стою, подняв взгляд и руки к небу, к тому, кто один отдал мне все. Стою, Тебе, Бог, склоняю сердце все во мне Твое.
хранить спасение Твое. Ведет Дух Святой меня, в жизнь мою дал обещание, стою я, склонясь. Стою, подняв взгляд и руки к небу, к тому, кто один отдал мне все. Стою, тебе, Бог, склоняю сердце все во мне Твое. Зал, поднимите руки. Стою, подняв взгляд и руки к небу, к тому, кто один отдал мне все. Стою, тебе, Бог, склоняю сердце все во мне Твое. Но что сделать мне? И что мне сказать? Лишь сердце свое тебе могу я дать. Что сделать мне? Но что сделать мне? И что мне сказать? Лишь сердце свое тебе могу я дать. Стою. Стою, подняв взгляд и руки к небу, к тому, кто один отдал мне все. Стою, тебе, Бог, склоняю сердце все во мне Твое. Стою, подняв взгляд и руки к небу, к тому, кто один отдал мне все. Стою, тебе, Бог, склоняю сердце все во мне Твое. Стою, подняв взгляд и руки к небу, к тому, кто один отдал мне все. Стою, тебе, Бог, склоняю сердце все во мне Твое. Все во мне Твое. Все во мне Твое. Все во мне Твое. Как мы можем благодарить Тебя, Господь, за то, что Ты нам отдал, за то, что Ты прошел вместо нас, за то, что Ты заплатил вместо нас, Господь, вместо каждого из нас, вместо меня. Спасибо Тебе, Господь. Спасибо Тебе, наш Спаситель. Аллилуйя. Слава, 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 слава. Благодарим Тебя. Благодарим Тебя за спасение Твое, Господь. Seigneur pour ta bonté. Merci Seigneur pour ta puissance. Et merci d'être là avec nous aujourd'hui. Tout sans besoin de t'aimer, d'un amour sans limite. Que ta grâce coule en moi.
pardon, de ta bonté aussi, ô Seigneur. Tous ont besoin de pardon, de la bonté d'un sauveur, l'espoir des nations. Encore une fois. Tous ont besoin de t'aimer, d'un amour sans limite. Que ta grâce coule en moi. Tous ont besoin de pardon, de la bonté d'un sauveur, l'espoir des nations. Oh, Sauveur. Sauveur, il déplace les montagnes. Mon Dieu sauve avec puissance. Il sauve avec puissance. Pour toujours, créateur du salut. Jésus a vaincu la mort. Il a vaincu la mort. Аллилуйя, Иисус, аллилуйя! Ты победил, Господь, Ты воскрес, аллилуйя, Иисус. Возьми мои падения, страхи и сомнения, жизнь наполни вновь. Тебе отдам все дни я, все то, во что я верю. В Твоих руках, Бог мой Спаситель. Спаситель может сдвинуть горы, силен Господь мой спасти, всех силен Он спасти. Вовеки Он творец спасения, воскрес и смерть победил, Иисус победил. Аллилуйя, Иисус. Спасибо Тебе, это Ты самый сильный, это Ты самый великий, самый могучий, Спаситель. Спаситель может сдвинуть горы, Для меня силен Господь мой спасти, всех силен Он спасти. Вовеки Он творец спасения, воскрес и смерть победил, Иисус победил. Спаситель может сдвинуть горы, силен Господь мой спасти, всех силен Он спасти. Вовеки Он творец спасения, воскрес и смерть победил, Иисус победил. яркий свет Твой пусть видит вся земля. Мы будем петь во славу воскресшего царя. Иисус, яркий свет Твой пусть видит вся земля. Мы будем петь во славу воскресшего царя. Иисус, яркий свет Твой пусть видит вся земля. Мы будем петь во славу воскресшего царя. Иисус, яркий свет Твой пусть видит вся земля. Мы будем петь во славу воскресшего царя. Спаситель может сдвинуть горы, силен Господь мой спасти, всех силен Он спасти. Вовеки Он творец спасения, воскрес и смерть победил, Иисус победил. Спаситель
может сдвинуть горы. Силен Господь мой спасти, всех силен Он спасти. Вовеки Он творец спасения, воскрес и смерть победил, Иисус победил. Славим Тебя, дай славу Твоему Господу. Закричи, затопай, захлопай. Аллилуйя. Поклоняемся Тебе, Господь. Преклоняемся перед Твоим величием, перед Твоим подвигом, наш Отец, наш Господь, наш Дух Святой. Аллилуйя. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя, Господь, слава Тебе. Слава Богу. Gloire à Dieu. Поздравляю вас с Рождеством Христовым. Рождество, хороший праздник. La nativité, c'est une bonne fête. И сегодня я хочу с вами также поделиться немножко Словом Божьим. Et aujourd'hui, j'aimerais partager la parole de Dieu avec vous. И название того слова, о чем я буду говорить сейчас, Le titre de la parole que je vais partager avec vous aujourd'hui, Твоя миссия на этой земле. ta mission sur terre. Твоя миссия на этой земле. Ta mission sur terre. Знаете, мы с вами рождаемся, Vous savez qu'on est tous, и я убежден, что у Бога для каждого из нас есть миссия. et je suis convaincu que le Seigneur a une mission pour chacun d'entre nous. И мы сегодня были здесь. Et nous étions ici ensemble. Мы увидели то, что происходило здесь. Nous avons vu ce qui s'est passé aujourd'hui Рождество. et la nativité de Jésus, То, что дети нам показали, ce que les enfants nous ont montré и то, что молодежь нам показала. et ce que la jeunesse nous a montré. О рождении Иисуса Христа говорили уже пророки. De la naissance de Jésus, les prophètes, on en a parlé. Они уже пророчествовали об этом. Ils avaient déjà prophétisé de cette naissance. Об этом больше говорит пророк Исаия. Et c'est le prophète Isaïe qui en parle beaucoup. И настало время, Et le temps sont venus, когда Бог осуществил то, что было обещано. et quand le Seigneur a rendu possible ce qui a été prophétisé. То есть все, что было запланировано, то, что Бог говорил о том, что придет Мессия, о том, что придет Царь, о том, что родится Христос, оно осуществилось. Tout ce que les prophètes avaient prophétisé, tout ce que le Seigneur avait planifié, qu'il arrivera un Messie, et c'est cela qui s'est arrivé. И из Писания мы понимаем прекрасно, что Мария, она была девственницей. Et de la parole de Dieu, nous comprenons comme Marie, elle était vierge. И она зачала от Святого Духа. Et nous voyons qu'elle elle était enceinte par l'action de l'Esprit Saint. И родился Христос. Et il y a Jésus qui est né. Конечно, Иосиф, он был послушен Богу, когда он узнал об этой ситуации во всем. Mais bien sûr que Joseph, c'était quelqu'un qui écoutait le Seigneur quand il a entendu tout cela. И он не сопротивлялся того, что Бог планировал делать. Il n'était pas contre ce que le Seigneur voulait accomplir. И Христос родился. Et Jésus est né. Потому что Библия говорит нам, Parce que la Bible nous déclare что когда пришла полнота времени, Бог послал Сына Своего. et quand le temps est arrivé, le Seigneur envoya son Fils. Вообще, Иисус, да, Он родился, можно так, чтобы нам было больше понимания, но на самом деле Иисус, Он воплотился. Et comme nous, pour bien comprendre, on peut dire que Jésus est né. Mais en fait, il n'est pas né, il a pris le corps. Потому что Иисус всегда был от Parce que вечности. Jésus a toujours existé, il s'est fait chair. Он просто стал плотью. Il s'est fait chair. Он всегда был. Il a toujours existé. Поэтому Бог, когда увидел, что пришло время, Parce que quand le Seigneur a vu que le temps sont arrivés, Он послал Иисуса, il a envoyé Jésus. своего единородного Сына. Il est l'unique fils qu'il avait. Иисус родился, Jésus est né, Он стал младенцем. il était encore un petit enfant. Маленький ребенок, Et un petit enfant. который родился в яслях. Un enfant qui est né. И
самое интересное начинается после его рождения. Et ce qui est intéressant, c'est ce qui commence après sa naissance. Потому что я верю в Троицу. Parce que moi, je crois en la Trinité. Я верю в Бога Отца, Je crois au Seigneur le Père, я верю в Бога Сына, Dieu le Fils. я верю в Бога Духа Je Святого. crois en Dieu le Saint-Esprit. И то слово, которое я хочу поделиться с вами, Et la parole que je veux partager avec vous, возможно, вы какое-то имеете понимание этого. peut-être vous avez une idée de ce que je veux Я просто partager. хочу укрепить вашу веру Je veux juste renforcer votre foi и укрепить также свою веру в et этом. renforcer également ma foi dans cela. Амен. Amen. Итак, Иисус родился. Et voilà que Jésus est né И Бог, Отец, et c'est Dieu le Père, Бог, Отец, Dieu le Père захотел, чтобы об этом узнали. a voulu que cet événement soit connu de tous. Потому что то место, где он родился, Parce que l'endroit là où Jésus est né, это не было самое популярное место. ce n'était pas un endroit populaire. Это, скажем, даже местечко. C'était une petite place. Даже в гостинице они нашли ему место. Il n'y avait même pas la place dans un hôtel. Нашли кое-где там. On a trouvé quelque part une И petite то place. спасибо, что тот человек оказался таким. Хоть дали хоть что, но он дал что-то. Là encore, disons encore merci parce que cette personne a au moins donné quelque chose, une petite place. Отец Le Père, послал сына. il a envoyé son fils. И сын Et son fils оказался на этой земле. est arrivé sur cette terre. Он ограничил себя плотью. Il était déterminé par rapport à les possibilités de la chair. Бог стал плотью. Dieu s'est fait chair. Бог стал Dieu плотью. s'est fait chair. Тот Бог, который мы знаем, Бог Сын, Иисус Христос, Он родился, стал маленьким, хрупким ребенком. Et ce Dieu que nous savions, Jésus-Christ, il est né, il est venu par terre, par la naissance, il est devenu un petit enfant. Но воля Божья, Mais la volonté de Dieu это не было просто рождение Иисуса Христа. n'était pas seulement la naissance de Jésus-Christ. Воля Божья, La volonté de Dieu, чтобы люди узнали об этом. que les gens soient informés qu'il est né. И Бог начинает что-то потрясающее. Et le Seigneur commence quelque chose d'intéressant. Он являет звезду на востоке. Il fait apparaître à l'Orient une étoile. И мудрецы Et les mages с востока видят эту звезду. de l'Orient, ils ont vu cette étoile. Они понимают, что что-то необычное происходит Ils ont сейчас. compris qu'il y a quelque chose qui se passe qui n'est pas habituel. И они готовятся за этой звездой. Et ils se préparent pour aller vers cette étoile. Потому что сверхъестественно Бог открыл им, что родился царь. Parce que le Seigneur leur donne la révélation qu'il est né un roi. И они идут за звездой. Et ils suivaient l'étoile. И они приходят в Иерусалим. Et ils arrivent à Jérusalem, Там, где был царь Ирод. là où il y avait le roi Hérode. И они настолько спрашивали у всех, Et ils ont demandé à tout le monde. что царю это стало слышно. Et que le roi a entendu cela. Царь их принял. Le roi les a reçus. И звезда каким-то путем исчезла. Et il ne sait pas comment l'étoile, elle a disparu. И они спрашивают у царя, Il demandait au roi, где этот царь, который родился? où est le roi qui est né? Ирод, как это царь, я уже давно родился. Et Hérode dit, quel roi? Moi je suis le roi, je suis né depuis longtemps. Нет, есть другой царь иудейский, который Il dit, должен non, il y a родиться. un autre roi qui est né. И царь Ирод Et le roi Hérode, вызывает всех, все в духовенство. il appelle tous ceux qui s'occupent du côté spirituel. Он зовет их. Il les appelle. Те, наверное, были очень рады, что нас царь зовет по какому-то вопросу, наверное. Et les autres, ils étaient contents parce que si le roi les a appelés, c'est peut-être qu'il y avait des questions qu'il fallait donner. И Des царь réponses. спрашивает, где должно родиться? Какой-то царь, где должен родиться? Le roi leur posait la question, où devrait naître le roi, un Он roi, говорит, в Вифлееме. à Bethléem, Согласно того, что написано. par rapport à ce qui est écrit dans la parole, Согласно пророчеству. par rapport à la prophétie.
Они благодарят и уходят. Ils ont remercié le roi et puis ils sont sortis. Но царь Ирод еще обдумал, нет. Et le roi Hérode pensait encore non. Потому что написано, что царь Ирод встревожился, то есть он побоялся. Et c'est écrit dans la Bible que le roi s'est dérangé parce qu'il a eu peur. Он встревожился, и написано там, и весь Израиль, и весь Иерусалим с ним. Et c'est écrit que tout le Jérusalem était ensemble de commun accord avec le roi. Конечно, мы с вами очень часто, когда мы видим рисунки детей, Bien sûr, ensemble avec vous, quand nous voyons les dessins des enfants, так как речь идет о 3 подарках, comme on parle de 3 cadeaux, и мы всегда видим, в основном показывает, 3 верблюда, souvent, qu'est-ce qu'on voit? On voit 3 chameaux. и все. Мы думаем, что каждый там принес какой-то... Это были с востока, понимаете? Согласно тому, что они должны были пройти, это был целый кортеж, караван, извините. Quand nous voyons, quand nous parlons de ces 3 chameaux, vous comprenez que ce sont des gens qui viennent de l'Orient, ils avaient tout un cortège avec eux. Donc это было не 3, но скорее всего просто мы, потому что 3 подарки и все, пошло, что 3 пришли. Но это было много больше, делегация была большая. C'est pas juste 3 cadeaux, mais ça c'est pour qu'on puisse comprendre. Mais sinon, Поэтому и было заметно в Иерусалиме, что были новые люди были здесь, потому что они одевались не как все, то есть они отличались от тех, которые были там. Поэтому все заметили, что тут есть что-то новое, какая-то делегация, какой-то караван целый. Et voilà pourquoi les gens qui étaient à Jérusalem, en les voyant, se sont rendus compte qu'il y avait d'autres personnes qui étaient venues parce qu'ils n'étaient pas habitués comme les autres et puis c'était tout un cortège. Amen. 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 Итак, Ирод зовет этих людей опять. Voilà, et le roi Hérode appelle ces personnes. Он говорит, ну хорошо, когда ищите, найдите, когда вы найдете, скажите мне, я тоже хочу пойти поклониться. Ok, il dit allez chercher. Si vous le trouvez, dites-moi, moi aussi je vais aller l'adorer. Это было со зла. Et il a fait cela parce que c'était à contre-cœur. И как только эти вышли оттуда, Et quand les mages sont sortis de la prison du roi, опять звезда появилась. et l'étoile a réapparu. И написано, что звезда привела их прямо над местом, где был младенец. Comme il est écrit, l'étoile les amena carrément au-dessus de l'endroit où se trouvait l'enfant. То есть Бог Отец позаботился, Et voilà que le Seigneur a tout fait. Бог Отец позаботился, Le Seigneur, Dieu le Père, Он позаботится о том, чтобы люди узнали, где находится. il a tout fait pour que les gens sachent où se trouve. Чтобы эти мудрецы пришли и увидели младенца. Et que ces mages viennent, qu'ils puissent voir le petit enfant. Амен. Amen. И они увидели, они возрадовались. Et ils ont vu, ils étaient contents. Миссия выполнена. Et ils ont rempli leur mission. Потому что я понимаю так, что эта звезда остановилась. Я просто верю, что было сверхъестественно. Потому что если бы звезда была на небе, трудно было бы увидеть над каким домиком стоит эта звезда. Et je comprends que c'était quelque chose de... si vraiment l'étoile s'est arrêtée au-dessus de cette maison, c'est pour qu'ils puissent voir qui est dans cette maison. Поэтому я думаю, что эта звезда остановилась над тем местом, более явно было. То есть не на небе, но на каком-то расстоянии, чтобы было видно, что здесь именно, но не на небе. Это было бы нереально просто увидеть на небо, представь себе, как ты знаешь, весь город стоит звезда. Et je comprends bien que l'étoile ne s'est pas arrêtée seulement dans les cieux, mais c'était vraiment plus proche de cette maison pour qu'on puisse comprendre que c'était dans cette maison. Другими словами, D'autres mots, Бог Отец позаботится, чтобы они не ошиблись адресом. Они точно знали, что именно здесь. Dieu le Père s'est arrangé pour qu'eux ne se trompent pas d'adresse, qu'ils sachent c'est vraiment ici. Они возрадовались, и они уехали. Et ils étaient contents et puis ils sont repartis. Конечно, они сначала дали подарки. Bien sûr, ils ont donné les cadeaux. Золото, смирно и ладан. Ils ont donné de l'or, l'encens et de la myrrhe. Амен. Amen. И они уехали. Et ils sont partis. Знаете, Бог наш, в который мы верим, Vous savez, Dieu en qui nous croyons, Он не однообразный Бог. Он работает так же и по-другому. il travaille tantôt de l'autre, parfois de l'autre façon. Он явился Il a apparu этим мудрецам через звезду, et au travers de l'étoile, il a apparu à ces mages, чтобы они пришли и увидели Его Сына Иисуса Христа. qu'ils viennent pour voir son fils Jésus-Christ qui И était. с другой стороны, Et de Библия l'autre говорит côté, la нам, Bible nous dit
что ангел появился пастухам, которые спокойно содержали свою стражу. Et que l'ange a apparu les bergers qui s'occupaient de leurs troupeaux. Именно и по этой причине Et seulement pour cette raison, я с вами не буду спорить, когда именно Рождество было. et je ne vais pas ici me rentrer en discussion avec vous quand est-ce qu'il y avait exactement la Демагогия, naissance. которая есть, когда это было зимой, это было летом, все. Суть не в этом. Летом, зимой, весной нет разницы, он родился. Аминь. Il n'y a pas une différence que ce soit l'été ou bien en hiver qu'il est né. La seule chose qu'il faut connaître, qu'il est né. Суть не в этом. Какая разница, какое число? Quelle différence de savoir c'est quand est-ce qu'il est né exactement, c'est quoi la date. Иногда люди теряют свое время. О, неправильное число, неправильно. Извините, он родился, да или нет? Parfois, les gens perdent leur temps en se demandant c'est pas la bonne date. Est-ce qu'il est né ou il n'est pas né? Он родился. Il Аминь. est né. Amen. И ангел появился Et l'ange a apparu пастухам. au berger. То есть отец также позаботился, Et le père a tout fait чтобы и пастухам также стало известно, et que les bergers soient également informés что его сын родился. que son fils est né. И написано, Et il est écrit, что ангел сказал им, et l'ange где они leur a dit найдут. où est-ce qu'ils vont le trouver. И пастухи, конечно, Et les bergers, bien sûr, с поспешностью пошли. ils sont partis à la И, rencontre de l'enfant. и кроме них, там еще были также написано, что там что и множество ангелов, которые пели. Et à part les bergers et bien ces anges, il y avait encore beaucoup d'anges qui chantaient. Потому что в Израиле обычно, когда ребенок рождается по традиции, Parce qu'en Israël, quand un enfant naît par rapport à leur tradition, когда его представляют, всегда там есть праздник, как песни. Бог не мог это обойти такого. et quand on le montre, à tout le monde, il y a toujours une fête et le Seigneur n'est pas passé à côté de cela. Amen. Amen. Он же еврей, наш Господь Иисус Et notre Христос. Seigneur, c'est un juif. Amen. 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 Итак, пастухи тоже пришли. Et voilà, les bergers sont aussi venus. Они пришли, и они убедились в этом. Ils sont venus, ils se sont confirmés. à Они cela. возрадовались. Et ils étaient contents. И написано там, что они ушли с радостью и начали всем об этом рассказывать. Il s'est écrit qu'ils sont repartis avec cette joie, cette gaieté qu'il a commencé à dire à tout le monde qu'il était né. Они говорили всем, что родился царь. Il disait à tout le monde que le roi est né. То есть в этих двух примерах я показал вам, Dans ces deux exemples, je vous ai montré как Бог Отец comment Dieu le Père позаботился о том, чтобы о рождении его сына стало известно. que Dieu le Père a tout fait que les gens soient au courant de la naissance de son fils. О том, что сын его, чье имя Эммануил, Du fait que son fils, dont le nom est Emmanuel, значит Бог с вами, ça veut dire que Dieu est avec vous. теперь он с вами там. Maintenant, il est avec vous là-bas. Мой сын, чье имя Эммануил, Mon fils qui s'appelle Emmanuel, что означает Бог с нами, qui veut dire que Dieu est avec vous. теперь он по-настоящему с вами. Maintenant, en réalité, il est avec vous. И правда, он был уже на земле с нами. Oui, bien sûr qu'il était déjà avec nous sur la terre. Но мы видим и дальше. Et nous voyons un peu plus tard, un peu plus loin. Я вам говорю, что я верю в Троицу. Je Аминь. vous ai dit que je crois à la Trinité. Написано, Il est écrit, что когда настал 8-й день, et quand il est arrivé le 8e jour, это был день по их традициям у евреев, это было время, когда нужно было обрезывать все мальчиков. le 8e jour, c'était le jour de la circoncision des garçons. Значит, они привели своего ребенка, Et ils ont amené leur enfant чтобы он прошел через этот обряд. pour qu'il passe au travers de cette tradition. И чуть дальше, Un peu plus loin, когда настал 40-й день, au 40e jour, там об этом не написано, c'est pas écrit, там написано просто в Луке о том, что они пришли в храм, они принесли, как называется, эти голуби и так далее, как в знак благодарения Богу. Я просто не читаю, чтобы время, просто как дальше иду. dans l'évangile de Luc, il est écrit qu'ils sont arrivés, ils ont amené les pigeons comme remerciement au Seigneur. Amen. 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 Итак, они принесли то, что должно было принести они.
Ils ont apporté ce qu'ils devraient apporter. Luka 22. L'évangile de Luc, le chapitre 2, le verset 22. Когда исполнились дни очищения их по закону Моисеева, принесли его в Иерусалим, чтобы представить пред Господом. Et quand les jours de leur purification furent accomplis, selon la loi de Moïse, Joseph et Marie le portaient à Jérusalem pour le présenter au Seigneur. Как предписано в законе Господнем, чтобы всякий младенец мужского пола, разверзающий ложество, был посвящен Господу. Suivant ce qui est écrit dans la loi du Seigneur, tout mâle prémené sera consacré au Seigneur. И чтобы принести в жертву по предписанному в законе Господнем 2 горлицы или 2 птенцов голубиных. Et pour offrir en sacrifice 2 tourterelles ou 2 jeunes pigeons, comme cela est prescrit dans la loi du Seigneur. Amen. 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 Итак, о каком законе? Но тут просто это еврейский закон. Ici, on parle des lois juives. Когда женщина рожала мальчика, Et quand une femme accouchait d'un mâle, она не должна была закрыть в храме elle ne devait pas rentrer dans le temple 40 дней. pendant 40 jours. И 40 день Et le 40e jour, они должны были принести Богу жертву благодарения за ребенка. il devrait apporter au Seigneur une offrande pour le remerciement du Seigneur par rapport à cet enfant. И когда это была девушка, Et quand c'était une fille, это было 80 дней. c'était 80 jours. Вы найдете в Левитах. Если вы поищете, там найдете. Поэтому Иосиф и Мария также принесли Богу жертву за то, что у них был сын. Voilà pourquoi Joseph et Marie, ils ont apporté également pour le Seigneur parce que c'était un garçon. Этот праздник в православии называется Сретение. Окей, дальше идем. On continue. И интересно, что на том месте в храме Et ce qui est intéressant en ce moment dans le temple, написано 25 стих. c'est que le 25e verset, Тогда был в Иерусалиме человек именем Симеон. Он был муж праведный и благочестивый, ожидающий утешения Израилева, и Дух Святой был на нем. et voici, il y avait à Jérusalem un homme appelé Siméon. Cet homme était juste et pieux. Il attendait la consolation d'Israël. Et l'Esprit Saint était sur lui. Скажи, Дух Святой был на нем. Répète, l'Esprit Saint était sur lui. Еще раз, Дух Святой был на нем. Répète encore. Амен. Amen. Амен. Amen. Амен. Amen. Знаете, этот человек, он был исполнен Духом Святым. Vous savez, cette personne était remplie de l'Esprit Saint. Он был в храме. Il était dans le temple. И когда родители принесли ребенка, Et quand les parents ont amené l'enfant чтобы благодарить Бога pour remercier le Seigneur за то, что у них сын родился. du fait qu'ils ont eu un garçon, Написано в Библии здесь, il est écrit ici dans la Bible, 27-й, le 27e verset, когда родители принесли младенца Иисуса, чтобы совершить над ним законный обряд, он взял его на руки, благословил Бога и сказал: il vint au temple poussé par l'Esprit, et comme les parents apportèrent le petit enfant Jésus pour accomplir à son égard ce qui était ordonné, ce qu'ordonnait la loi, il le reçut dans ses bras, bénit Dieu et dit: Ни не отпускаешь раба твоего, владыка, по слову твоему с миром, ибо видели глаза мои спасение твое. Maintenant, Seigneur, tu laisses ton serviteur en aller en paix, selon ta parole, car mes yeux ont vu ton salut. Спасение, которое ты приготовил пред лицом всех народов. Свет к просвещению язычников и славу народа твоего Израиля. Salut que tu as préparé devant tous les peuples, lumière pour éclairer les nations et gloire d'Israël, ton peuple. Амен. Amen. Итак, Et voilà, я показал вам, как Бог Отец позаботился о том, чтобы узнали о рождении Иисуса Христа. je vous ai montré comme le Seigneur a tout fait pour qu'on sache de la naissance de Jésus. Как Бог Отец Comment позаботился. le Dieu le Père s'est occupé pour que vous soyez au courant. И здесь мы видим Симеон. Он исполнен
Духом Святым. Ici, nous voyons Simeon qui était rempli de l'Esprit Saint. Мы видим Бог Духа Святого здесь. Nous voyons Dieu, le Saint-Esprit ici. И когда родители принесли ребенка, Et quand les parents ont amené l'enfant, он увидел ребенка. il a vu l'enfant. Он увидел ребенка. Il a vu l'enfant. И Духом Святым, Et l'Esprit Saint, Духом Святым он смог распознать в этом маленьком ребенке Спасителя. et au travers de l'Esprit Saint, il a pu reconnaître en ce petit enfant Dieu. Amen. Amen. И он взял ребенка и поблагодарил. Et il a pris l'enfant, il a remercié le Seigneur. Скажите, и он говорит такие слова. Теперь ты отпускаешь раба твоего. Et il dit ces mots. Maintenant, tu laisses en paix ton serviteur. Почему? Pourquoi? Потому что Бог ему сказал, Parce que ты le не Seigneur lui avait умрешь dit, до тех пор, пока ты не увидишь Мессию. tu ne mourras pas jusqu'à ce que tu puisses voir le Messie. История говорит, Les historiens disent, это не Библия, c'est pas la Bible, история les historiens, говорит, ils disent, что он один из тех, которые переводили Семчуагена, то есть Пятикнижие Моисея. et que Simeon, c'est une des personnes qui ont traduit les 5 livres de Moïse. Также и другие книги Библии. Он был в этой истории так, легенда говорит так. Et d'autres Bibles d'autres livres dans la Bible, Simon a également fait la traduction. И когда он пришел к тому месту, где написано, что и дева примет в чрево, Que la Vierge va recevoir, он усомнился. История говорит так, что он захотел исправить это же нереально. et les historiens disent qu'il a voulu changer parce qu'il avait des doutes. Наверное, женщина, то есть, Il voulait écrire peut-être c'est la femme. и Бог тогда сказал ему, Le Seigneur lui a dit, история говорит, c'est ce que les historiens disent. что тогда ты не умрешь, пока ты не увидишь Dans его. ce cas, le Seigneur lui a dit que tu ne vas pas mourir Amen. jusqu'à ce que tu puisses voir le Messie. Но библейское подтверждение я вам не покажу, история об этом Je ne говорит. peux pas vous le démontrer, je ne peux pas donner la confirmation biblique, mais c'est ce que disent les historiens. Поэтому, говорит, теперь ты отпускаешь меня, потому что мои глаза увидели Voilà pourquoi спасение. il dit que maintenant tu peux me laisser parce que mes yeux ont vu le salut. Спасение, Le salut, свет la lumière и слава. et la gloire. Amen. Amen. Теперь, то есть мы видим, что Дух Святой открыл ему. Nous voyons que l'Esprit Saint lui a ouvert. Он не был единственным младенцем, которого привели в храм. Ce n'était pas le seul petit enfant qu'on avait amené à l'église. Au Было temple. множество. Il y en avait beaucoup. Это был нормальный обыкновенный обряд, который все делали. C'était une tradition habituelle que tout le monde faisait. Другие видели в этом младенце D'autres ont vu en cet enfant младенец. un petit enfant. Просто. Juste un petit enfant. Крохотный ребенок. Juste un petit enfant. Кроха моя Le кроха. plus petit. Который Mignon. любит. Qu'on aime. Просто любит. Qu'on aime. Но Симеон Mais Simeon, увидел в этом ребенке il a vu dans ce petit enfant, Бога, il a vu Dieu, которому нужно поклоняться. Dieu qu'on doit adorer. Амен. Amen. Дух Святой позаботился, L'Esprit Saint s'est arrangé à ce que чтобы Симеон мог теперь увидеть этого Иисуса, то есть Сына Божьего в этом. Simeon puisse voir Dieu, c'est-à-dire le Fils de Dieu dans ce petit enfant. Amen. Amen. Итак, мы видим, как Отец позаботится, чтобы ангелы и мудрецы приехали, то есть могли убедиться в этом. Comme nous voyons que le Dieu le Père a tout fait pour que les mages puissent venir voir cet enfant. Мы видим здесь, что Дух Святой открыл Симеону, что именно этот есть Сын Божий. Et nous voyons ici que l'Esprit Saint a ouvert à Simeon que celui-là, c'est le Fils de Dieu. У Симеона было 3 откровения. Simeon avait 3 révélations. Первое, La première révélation, что он Спаситель. est que lui, c'est lui le Sauveur. Второе, Deuxième révélation, о том, что он свет que c'est lui la lumière, к просвещению язычников. pour que les non-juifs puissent avoir la lumière. И третье, Troisième что révélation, слава Божья явится. que la gloire de Dieu va apparaître. Потому что Израиль ждал Мессию, Parce que Israël attendait le Messie, помазанных. loin de Dieu. Мог быть помазанным только священник, царь или пророк. Pouvait être ou seulement un prophète ou bien un sacrificateur et un roi.
3 catégories katuri maglibit pamazani. 3 catégories de personnes qui pouvaient être honte. Kadam gavarim ospasitile Quand nous parlons du Sauveur, eta svešenik. et nous parlons du sacrificateur. Когда мы говорим о свете, к просвещению, мы говорим о пророческом даре, о пророке. Quand nous parlons de la lumière, nous parlons de la prophétie, du prophète. И когда мы говорим о славе, мы говорим о царе. Et quand nous parlons de la gloire, nous parlons du roi. Амен. Amen. Амен. Amen. Амен. Amen. Итак, Дух Святой открыл этому. Знаете, поэтому мы должны быть очень внимательны. Я немножко откажу от темы, когда мы смотрим наших детей. Voilà pourquoi l'Esprit Saint a ouvert à Simeon. Voilà pourquoi nous devons être très attentifs quand nous regardons à nos enfants. Ты смотришь на него, Tu regardes ton enfant, ты видишь просто ребенок, который тебе мешает постоянно. tu vois seulement un petit enfant qui te dérange tout le temps. Но Бог смотрит на него, Mais le Seigneur regarde dans cet enfant, это будущий министр, il dit que c'est un futur ministre. это будущий судья, Il dit c'est un futur juge, это будущий врач. c'est un futur médecin. Но ты смотришь на него, Mais toi, quand tu le regardes, чтобы глаза мои тебя не видели. tu dis que mes yeux ne puissent pas te voir ici. Но в нем, в этом маленьком Mais dans ребенке, cet enfant, ce petit enfant, в этом маленьком, dans ce petit enfant, Бог что-то сокрыл в нем. le Seigneur a caché quelque chose dans lui. Бог что-то в нем сокрыл, божественное. Le Seigneur a mis quelque chose en lui. Амен. Amen. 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 Поэтому мы должны быть очень внимательными. Voilà pourquoi nous devons faire très attention, Не только к детям. pas juste aux enfants, Посмотри, кто с тобой рядом сидит. mais regarde même celui qui est assis à côté de Ты не toi. знаешь, кто он. Tu ne sais pas qui est cette personne. Ха, Tu regardes, oh, не надо, я знаю, кто он. moi je le connais, je connais ce qui est. Ты не знаешь. Non, tu ne Ты sais не pas. знаешь, что Бог может сделать через него. Tu ne sais pas ce que le Seigneur peut faire au travers de cette personne. Ты не знаешь, что Бог будет делать через него. Tu ne sais pas ce que le Seigneur va faire au travers de cette personne. Поэтому не надо останавливаться на таких внешних атрибутах. Voilà pourquoi il ne faut pas t'arrêter seulement sur ce que toi tu vois en ce moment. Пусть Дух Святой тебе открывает. Laisse que l'Esprit Saint t'ouvre. Уважай его. Respecte cette personne. Он будущий министр. Et c'est un futur ministre. Уважай его. Respecte cette Он personne. будущий служитель. Parce que c'est un futur homme de Dieu. Уважай его. Respecte cette personne. Потому что он просто очень хороший человек. Parce que oui, c'est une bonne personne. Амен. Amen. Поэтому около этого маленького ребенка проходили все. Но Симеон, Дух Святой сказал, Симеон, этот, возьми его. Именно он, Мессия, которого вы все ждете. Voilà pourquoi autour de cet enfant, tout le monde passait. Mais Simeon, l'Esprit Saint lui a ouvert, lui a dit, prends cet enfant. Celui-là, c'est le Messie. И Симеон поблагодарил Господа. Et Simeon a remercié le Seigneur. И там ниже написано Et un peu bas, il est écrit, об Анне, on parle de Anne, пророчица, la prophétesse, которая также увидела qui a этого également младенца. vu ce petit enfant. Она также возрадовалась. Et elle aussi, elle a rendu grâce au Seigneur. Чтобы увидеть и понять, это Дух Святой сверхъестественно открывает тебе, чтобы ты мог увидеть. Pour voir et comprendre, c'est seulement l'Esprit Saint qui peut te le révéler pour que tu puisses voir et comprendre. И мы видим здесь Дух Святой, как он открыл Симеону. Et nous voyons comme l'Esprit Saint a révélé à Simeon. И мы видим здесь, как Анна также получила по вдохновению, она также поняла, кто этот маленький ребенок. Et nous voyons également ici que l'Esprit Saint a également ouvert à Anne qui a compris c'est qui ce petit enfant. Amen. Amen. Итак, Бог, Отец, позаботится, чтобы люди узнали о его сыне. Et voilà que Dieu le Père a tout fait pour que les gens savent que son fils est né. Дух Святой также позаботился, чтобы узнали о его сыне. Et l'Esprit Saint également a tout fait pour qu'on sache que le fils est né. И когда сын возрос, Et quand le fils a grandi, он теперь il est devenu, говорит, il disait maintenant, я теперь вас отправляю, moi maintenant, je vous envoie. чтобы вы шли по всему миру, Que vous allez dans les extrémités de toute la terre, и вы говорили обо мне. que vous parlez de moi, Амен. à moi. Амен. Amen. Отец послал, чтобы узнали об Иисусе Христе. Le Père a envoyé pour qu'on puisse avoir la connaissance que Jésus était né, Потому что он сам не мог о себе говорить. parce que lui-même, il ne pouvait pas parler de lui. Дух Святой также это сделал. Et l'Esprit Saint également l'a accompli également. Он открыл Симеону и Анне. Il a ouvert Simeon et Anne, И сын возрастал. et le fils a grandi. Он укреплялся, написано, духом.
Et il a dit qu'il grandissait en esprit, en I sagesse. blagodat Boże była na niom. Et la grâce de Dieu était sur lui. I этот сын, Et ce fils, это Иисус Христос. qui est Jésus-Christ, Этот сын, et ce fils, это твой Бог. qui est ton Dieu, Этот сын, ce fils, он твой Спаситель. qui est ton sauveur, Который потом сказал, qui t'a dit plus tard, те, которые во мне уверовали, ceux qui ont cru en moi, вы должны теперь идти по всему миру, чтобы другие узнали. vous devrez aller maintenant dans les nations pour que les autres aient cette information. Твоя миссия на этой земле Ta mission sur cette terre, не просто праздновать Рождество. c'est pas seulement fêter la naissance de Jésus. Что из того, что ты знаешь, что он родился? Qu'est-ce qui fait la différence du fait que tu sais qu'il est né? Что из этого? Qu'est-ce qui fait la différence pour toi? Если это просто информация, Si c'est seulement une information, как у многих людей, comme beaucoup de personnes ont cette information, и мы увидели здесь сценку, которая очень прекрасно, как молодежь, показали эти вещи. nous avons vu comment les jeunes nous ont montré au travers de leur terre, Как люди и бизнес-элита, как торговли, как все вращается вокруг этого праздника, так и не думают о том же, кто же родился. et nous avons vu comment les personnes, comme nous avons les commerçants, pensent, ils font tout pour cette fête, mais ils n'ont pas compris qui est réellement né. Они об этом не знают. Ils ne savent pas. И с каждым годом Et chaque année, этот праздник, cette fête, он становится более ярче и ярче. il devient beaucoup plus florissant, florissant. Потому что бизнес растет на этот Parce праздник. que le business évolue au travers de cette fête. Тебе любого Иисуса зилает, кот, который поющий, танцующий, игрушку. Любого тебе зилают игрушку. Maintenant, on peut te fabriquer n'importe quel Jésus, que ce soit un joueur qui chante ou qui ne chante pas. Он танцует, он прыгает. Да любого Il вкуса тебе chante, зилают. il danse comme tu veux. Осознание. Mais la connaissance, Кто этот Иисус Христос? c'est qui ce Jésus-Christ? Мы празднуем Рождество. Et nous fêtons la naissance, Noël. И люди также неверующие празднуют Рождество. Et les gens qui ne croient pas également fêtent Noël. Они празднуют, потому что это праздник. Ils fêtent parce que c'est une fête. А мы празднуем, потому что Спаситель Nous родился. fêtons parce que le Sauveur est né. Должно быть какое-то отличие. Il doit y avoir quand même une différence. Потому что все празднуют. Parce que tout le monde fête. Все празднуют. Tout le monde fête. Спаситель родился. Le Sauveur est né. Он твой Спаситель. C'est ton Sauveur. Теперь отец тебе не говорит ничего, иди делать. Нет. Maintenant, le Père ne te dit pas, non, non, va faire quelque chose. Дух Святой, он действует по словам Иисуса Христа. Et l'Esprit Saint agit au travers de la parole de Jésus. И Иисус говорит тебе, Et Jésus te dit, ты мой свидетель. toi, tu es mon témoin. И я хочу, Et je veux чтобы ты теперь que toi maintenant, мог или могла que tu puisses идти по всему миру. aller dans tous les contrées de la terre. Если раньше Бог использовал ангелов, чтобы проповедовать, Si avant le Seigneur utilisait les anges pour apporter la parole, Отец использовал ангелов, чтобы проповедовать, le Père utilisait les anges pour apporter la parole. вопрос, зачем ты теперь нужен, La если question. Бог может обойти без тебя ангела? Он сейчас ангелов не использует Maintenant, для проповеди Евангелия. la question, maintenant, pourquoi toi tu es là? Si le Seigneur n'utilise plus les anges, pourquoi on apporte la parole? Ты есть. Toi, tu es. Аминь. Amen. Ты для этого есть. Tu es là pour cela. Ты есть для этого. Tu es là pour cela. Я есть для этого. Je suis là pour cela. Самая великая миссия твоя на этой земле La plus grande mission que tu as sur cette terre, – это чтобы люди узнали о Христе. c'est du fait que les gens, au travers de toi, sachent qui est le Christ ou bien Аминь. de Jésus. Возможно, Amen. я не говорю, что ты должен быть пастором, нет. Je ne dis pas que tu dois être pasteur. Или евангелистом, нет. Non, je ne dis pas que tu dois être évangéliste. Даже где бы ты ни был, кем бы ты ни работал, но твоя жизнь, ты должен делиться тем, что у тебя внутри есть. Et là où tu te trouves, ton travail, tu dois toujours démontrer, être un témoignage qui tu es Прежде всего в своей жизни, прежде au всего. travers de ta vie. Как ты поступаешь. Comment tu réagis. Аминь. Amen. Ты теперь письмо Христово. Maintenant, tu es la lettre de Jésus-Christ. Ты посланник
Tu es un envoyé, Ti i ja. toi et moi. Naša misija. Notre mission, Naša misija. notre mission, Naša misija. notre mission, Naša misija. notre mission. Чтобы люди узнали об этом. Уже не просто младенцы. Pour que les gens aient l'information, pas seulement du petit enfant, Мы его уже представляем как Господа и Спасителя. nous le présentons maintenant comme notre Seigneur, comme le Sauveur. Amen. Amen. Потому что именно так он нам открылся. Voilà, c'est de cette façon qu'il nous a été ouvert. Он нам открылся как Спаситель. Il nous a été ouvert comme notre Sauveur. И ты теперь, Et toi maintenant, и я, et moi aussi, наша задача, tout ce que nous devons faire, наша задача notre mission, открыть глаза людям на Спасителя. ouvrir les yeux d'autres personnes sur le Sauveur. Amen. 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 Пусть празднуют люди. Que les gens puissent fêter. Празднуй и ты. Et toi aussi tu fêtes. Слава Богу, это классно. Gloire à Dieu, c'est une bonne chose. А что от этого, о том, что ты празднуешь? Mais du fait que tu fêtes, qu'est-ce que tu reçois? C'est quoi la différence? Дух Святой, L'Esprit Saint, Он поможет тебе в этом. il va t'aider dans cela. Amen. Amen. Дух Святой поможет тебе. L'Esprit Saint va t'aider. Величайшее призвание, Et la mission que tu as, величайшая миссия твоя, la grande mission que tu as reçue, это чтобы мы, я и ты, et que toi et moi, чтобы мы с тобой, que ensemble, мы могли людям показывать Христа que nous теперь. pouvons montrer le Seigneur à d'autres personnes. Отец это сделал. Le Père l'a fait. Дух Святой сделал. L'Esprit Saint l'a fait. Теперь Сын отправил тебя. Maintenant, le Fils t'a envoyé. Сын отправил меня. Le Sine m'a envoyé. Потому что есть мир, Parce qu'il y a le monde который празднует, qui fête так и не понимая, что они празднуют, и ради кого они et празднуют. qui ne comprennent pas pourquoi ils fêtent et par rapport à qui cette fête existe. Чей этот праздник? À qui appartient cette fête? Amen. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Аллилуйя. Бог благ. Амин. Бог прекрасен. Амин. Прекрасное время. Христос родился. Это нам хорошее напоминание, хорошее ободрение, чтобы мы понимали, чтобы мы знали. Чтобы мы понимали и мы знали. Que nous comprenons, que nous sachions, Потому что Бог на этом месте. parce que le Seigneur est dans cet endroit. Иммануил, Бог с Emmanuel, вами. Dieu avec vous, Бог с тобою. Dieu avec toi, Бог с тобою. Dieu avec И toi, Бог со мною. Dieu avec moi, Бог с нами. Dieu avec nous. Аминь. Amen. И мы должны теперь этого Бога Et nous devrons maintenant ce Dieu, представить миру. nous devrons le montrer au monde. Мы должны этого Бога Nous devrons maintenant ce Dieu представить миру montrer au monde и сказать: et dire, Бог, Dieu, Он с нами. il est avec nous. Но Он также может быть вашим Il Богом. peut être aussi votre Dieu. Аминь. Amen. Бог Dieu, со мной. il est avec moi. Но Он также может быть твоим Богом. Il peut être également ton Dieu. Он спас меня. Il m'a sauvé. Он может и тебя Il спасти. peut également te sauver. Он поддерживает меня. Il me soutient. Он может и тебя Il поддерживать. peut aussi te soutenir. Вот твоя величайшая миссия. Voilà ta grande mission. Аминь. Amen. Давайте просто помолимся, поблагодарим Nous allons Господа. prier, nous allons remercier le Seigneur. Несколько минут. Quelques minutes. Аллилуйя, Господь, мы Alléluia, благодарим Seigneur. Тебя. Nous te remercions. Иисус, Jésus, Ты Бог, который пришел с неба. tu es Dieu qui est venu du ciel. Ты стал человеком. Et tu es devenu une personne. Ты взял плоть человеческую. Tu t'es fait chair. Ты ограничил себя этим. Et tu es resté dans la chair. Ты умер за нас. Tu es mort pour nous. И Ты воскрес, Et tu es ressuscité. чтобы мы были оправданы. Pour qu'aujourd'hui nous soyons justifiés. Мы благодарим Тебя за эту милость. Et nous te remercions pour cet amour, pour cette grâce. И мы просим Тебя, Господь, Et nous te demandons, Seigneur, Духом Святым, au travers de l'Esprit Saint, помоги нам быть свидетелями Твоими, aide-nous d'être tes témoins.
чтобы мы теперь могли нести другим людям pour que nous puissions maintenant apporter à d'autres personnes эту благую весть cette bonne nouvelle о том, что du fait que Бог теперь с нами. Dieu est maintenant avec nous. Эммануил, Emmanuel, это твое имя. c'est ton nom. Бог с нами. Dieu avec nous. Мы возвеличиваем твое имя. Nous élevons ton nom. Мы благодарим тебя, Господь Иисус Nous Христос, te remercions, Seigneur Jésus-Christ, потому что ты теперь живешь в parce нас que maintenant tu vis en nous, Духом Святым. au travers de l'Esprit Saint. Мы благодарим тебя, Nous te remercions что мы можем отражать тебя. que nous pouvions te représenter. Через свою жизнь мы можем отражать тебя. Au travers de notre vie, les gens peuvent te voir. Благодарим тебя. Nous te remercions. Благословляем твое прекрасное Nous имя. bénissons ton Saint-Nom. Спасибо тебе, Господь. Merci, Seigneur. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. С Рождеством Христовым. Аллилуйя. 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 Alléluia. Христос родился для тебя и для меня. Аминь. Jésus est né pour toi et pour moi. И я понимаю, что сейчас у нас должен быть свой путь мне явить. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.